чуть не засняла. Поднялся зайчишка. Собачка его. Молодец. Помахнул. Эх, сходит выжловка со слуха. После 40 минут гона и добрых десятка неудачных скидок и двоек заяц пошел по прямой на удаление. Мы тянемся за собакой. Ухо слышит отдаленно песню, а вот камера уже не берет. Заяц все дальше и дальше. Уже увел собачку почти на 2 километра. Мы тянули сколько могли, но не успеваем. Деться ему некуда по снегу. Она не скалывает. И он пошел на удаление. Козочки отдыхали. И так как заяц все дальше и дальше идет на удаление, мы решили собачку отзывать. Если получится, конечно. Остается только синичек снимать. Уже на козами все стоптано. Соловонька. А что ж тебе не поправили жилеточку? Иди сюда, моя хорошая, иди сюда. Я поправлю. Моя Кейти. А вот и наши охотнички. С усанями. Мы трапезничаем.
собачке немного дадим. Вкусно? Заслужила. Так плотно погоняла его, да? Умничка.